Есть некоторые счастливые обладатели новых Тигуанов, вот, у которых при включении зажигания происходит скрип от климатической установки. А также этот скрип может произойти при изменении положения направления обдува воздуха. Скрип исходит, в общем, от вот этого механизма. Это заслонка распределения воздуха. Со временем смазка просто оттуда выгоняется, и в определенный момент, когда смазки недостаточно, этот механизм начинает скрипеть. Чтобы этот скрип устранить, никак не получится его по-нормальному без снятия. Надо будет снять парк-приз, отодвинуть центральную консоль назад, вот эту штуку вот снять. Здесь откручиваем 3 болтика аккуратненько. Надо сделать все аккуратно. Вот этот болтик откручиваем, вот этот болтик. Так, вот он, да? Вот там вот болтик. И снизу там есть еще один болтик под заслонкой электрической. Все, вот этот механизм вынимается целиком. Здесь вот тяга идет, ее надо вынуть из этого места сзади. Отсюда вот она вытаскивается аккуратненько. Вот этот тросик вытаскивается. Вот он тросик. И разъемчик. Все достаешь. И с этой стороны, отсюда, нужно обильно смазать. Смазывать нужно специальной смазкой G300100, по-моему. Вот, обильно смазываешь, все, скрип проходит. Потом собираешься в обратной последовательности. Всем удачи!